Uh, вопрос, который повторяється, 50 разів. Ростислав, ти готовий захищати Україну зі зброєю в руках. Поскольку я не житель України, я живу на території США, я не буду воювати в ворожоних силах України. Ти розумієш, що будеш сидіти за Держраду? Абсолютно розумію, що Абсолютно буду сидіти за Держраду, якщо я буду жити на території України. Але. Саме тому, що Україна займається політичними переслідуваннями людей в Україні, і особисто мене я іммігрував на територію Сполучених Штатів, де знаходжусь під захистом Сполучених Штатів Америки від держави Україна. Україна не має жодних юридичних можливостей якимось чином взяти мене і судити. Розумієте, в чому суть? Якщо ви хочете засудити Ростислава Шапошніко, вам спочатку треба захопити владу, щоб Сполучені Штати це зробили. Але це зробити не можете, тому що це неможливо. Розумієте, в чому суть? Екстрадиції із США нет в Україні немає таких можливостей. Відповідаю. Між Україною і Соєнними Штатами Америки немає договору об екстрадиції. Це раз. Во-вторых. Я живу под защитой от экстрадиции в Украину. Я не живу здесь просто, вот знаете, как турист приехал и сидит. Нет, вы не понимаете. Я еще раз объясняю. Я нахожусь под защитой. Запрещено меня выдавать Украине. Это запрещено. Все. Украина не может никаким образом... Нет вообще никаких механизмов, чтобы Украина сказала, мы хотим экстрадировать Ростислава Шапошникова. Это невозможно. Ну просто нереально. Чому США замовче беззаконня в Україні. Я вже только що говорив об этом. США Америки это не один чоловік. Якщо ви откроєте, допустимо, Твіттер, і ви почитаєте. Ви будете читати англомовну переписку публікації американських блогерів, американських політиків, саме читати американську думку. Ви побачите, що в Америці, наприклад, в Твіттері, Мільйони публікацій щодо порушення Україною е, законів прав людей переслідування. Чи є це Америка? Так, є. Ви кажете, США замовчує. Вона замовчує, тому що в українському медіапросторі немає про це інформації. Звідки вам дізнатися про те, що хтось замовчує, а хтось не замовчує, якщо ви знаходитесь виключно в українському медіапросторі? В Україні є фільтр на інформацію. Вы не отримуєте все, что происходит. Вы отключите украинский интернет и зануртесь в американский интернет. Вы увидите, что там никто ничего не замолчит. Коломойского там уже собрали в США выдавать. Во-первых, отсутствие экстрадиционного договора да, не говорит о том, что Украина не имеет права выдавать Коломойского. Но она не обязана это делать. Понимаете, в чем суть? Нету экстрадиционного договора между США и Украиной. Но если они насильно это сделают, да, то что может сделать Коломойский? Они его просто пер передадут и все. Но мое личное мнение, что они не передадут, потому что собираются, говорят, что вот там типа вот такие разговоры есть. Так с украинской стороны таких разговоров никогда не было. Никто никогда не говорил о том, что Украина собирается передавать Коломойского, такого нигде не было. Почему? Ну то есть с чего такой вывод? Ростислав, если шанс, что Штаты выдадут ордер на арест Ермака, что они слепые? Нет шансов практически нет. Почему? Потому что э, для того, чтобы американцы выдвинули ордер на арест какого-то человека, этот человек должен нарушить американские законы против Соединенных Штатов за рубежом или находясь на территории Соединенных Штатов. То есть Ермак должен быть нарушителем не украинских законов, а американских. То также есть Политика, когда против руководителей государства, особенно эти государства являются друзьями, даже в случае совершения уголовного преступления не проводятся юридические санкционные процедуры из политических мотивов. Почему, например, на Путина не наложены санкции? Америка ж Путина не в розыск не объявила? Почему? Вот по этой причине, что с главами государств они все равно продолжают переговоры. Так были иначе, Соединенные Штаты Америки продолжают переговоры с Россией, ведутся кулуарные договоренности, переговоры, мир и все тому подобное. Если они объявят его в розыск, то как же они будут с ним общаться, правильно? Вот и все. Сенаторы от моего округа, от моего округа являются представителями Республиканской партии США. Представители Республиканской партии США постоянно говорят о нарушениях прав человека в Украине и незаконности, если бы вы смотрели американские источники информации. Это не секрет. Об этом все говорят. Так, значит, по поводу что изменится для Украины после президентских выборов в США? Так это зависит от того, кто победит. Вы задайте вопрос: не что изменится после президентских выборов в США, а что изменится после президентских в США, если победит этот кандидат или этот кандидат. Вот задайте больше вопрос конкретно. Выборы что могут по-разному закончиться, а будет разный результат. Значит, вопрос стоит следующее. Разве текущие законы запрета консульских услуг не связаны с требованием США о повышении мобилизационного мобилизации, так как совпало, что после этого выдали снова помощь? Значит, вообще эта тема была бы хорошая для отдельного видео разобрать, но я так отвечу в двух словах. Во-первых, Соединенные Штаты Америки, ну, опять-таки, Соединенные Штаты Америки, Политическое руководство сегодняшней администрации в Америки, это не все Союза Америки, это политическое руководство сегодняшней администрации. Действительно, это, даже об этом написала Нью-Йорк Таймс, оказывали давление на то, чтобы Украина приняла закон о мобилизации, чтобы мобилизовать новых людей. В этот закон о мобилизации были включены такие пункты, как запрет консульских услуг. Было ли желание с администрации политической Соединенных в Америки, чтобы запрещали консульские услуги? Нет. Им плевать на это. Будут услуги, не будут услуги. Их это вообще не колышет. Их было требование, чтобы приняли закон о мобилизации. Но Зеленский включил в пакет самого закона о мобилизации запрета консульских услуг. И они принялись пакетом. Поэтому нужно ставить вопрос по поводу что они хотели они хотели консульские услуги нет не хотели хотели они мобилизацию да хотели но мобилизация включала и консульские услуги по желанию самого Зеленского потому что если бы Зеленский не включил бы консульские услуги в закон о мобилизации то Соединенные Штаты Америки администрация политическая также требовала принятия этого закона да я полагаю и это в принципе подтверждает все как бы косвенные показатели что принятие закона о мобилизации в целом о мобилизации не, не конкретно консульские услуги а о мобилизации связан с выделением этой помощи да это так и есть потому что э, по моему личному выводу администрация политическая скажем что в Америке президент госдепартамент они хотят чтобы Украина не пала не была там оккупирована, не была подвержена этим переговорам с Россией до выборов в США в 2024 году. То есть выборы в 2024 году должны пройти спокойно, для того, чтобы не было никаких спекуляций на эту тему в средствах массовой информации, чтобы не понижало рейтинг кандидатов на выборы. Более того, более того почему республиканцы согласились проголосовать? чтобы они прекрасно понимают, что если бы до начала выборов в США в конце 2024 года с Украиной произошли бы какие-то неприятные вещи, то их бы оппоненты обвинили бы их в том, что это произошло, и на этом бы играли, чтобы понизить их политический рейтинг. Потому они совместно проголосовали, тем самым сняли с себя политическую ответственность за, это, за эти вопросы, и Щоб і у них, і у них вибори пройшли спокійно. Понимаете, в чому суть? А що буде после виборів? вот це вже большой вопрос. Так, що ти думаєш по СБУ оголосив Рошек Мирослава Олешка? Можеш сказати по цьому? Я вже робив публікацію в телеграм-каналі, що кримінальна справа СБУ проти Мирослава Олешка є політично мотивованою. Зроблено виключно тому, що Мирослав Олешко критикував владу Зеленського. Це також стосується і справи Олександра Дубінського. Всі ці справи і Дубодубінському Олешко, і аналогічні, там, і про Крижанівському, це все є наслідком критики влади Зеленського і особисто Андрія Єрмака. В е, Європейський Союз вже висказався, що вони будуть е, регулювати цю допомогу украинцам с учетом ограничения консульских услуг, для того, чтобы украинцы смогли без паспорта продолжать находиться на территории ЕС. Что касается Соединенных Штатов Америки, то люди могут находиться в США вне зависимости от украинского паспорта. Это тема отдельная, я могу потом на нее ответить более детально. Все СМИ являются Большинство СМИ являются продажными и не будут ни в каких э, случаях публиковать мою информацию, потому что, ну, во-первых, они продажные, во-вторых, они боятся, что за ними придут после моих, э, после моих выступлений. Друзья, всех, всем дякую, будем на связку. Э, всем пока.